Здравствуйте, друзья! Сегодня хочу показать, как устранить одну проблемку. Уже, честно говоря, часто появляться она стала. Нам потому что принесли не так давно два принтера. Сначала один, потом второй. Цветной лазерный принтер уже с такими, так скажем, современными цветными картриджами. Один HP, другой Canon. Стоит у меня на другом столе. По конструкции это вот такие картриджи, ну из таких частых на сегодняшний день, ну нам их много носят очень, такие, либо вот такие вот, то есть они идут побольше, пошире. Это уже от Canon другого принтера, 0.46 и 540 здесь, или по-моему 400, да, CF400X. Но это вообще касается Canon, предположим, 0.54 цветных, 0.46, 0.45, там еще, возможно, какие-то есть. И HP-шек CF 540, 530, 400, CF 400. В общем, в чем суть? Они поступили нам с такой проблемой: скрипит, тарахтит, шуршит и так далее. Появляется звук. Сейчас вы услышите, вот именно на этом я записал на мобильный телефон. Вот, и с Canon все то же самое. И самое интересное, что когда они начинают калиброваться, то есть они же долго крутят там картриджи, и звук-то этот весь усиливается, и он там вообще чуть ли не скрипит, и как бы очень громко, неестественно на самом деле начинает работать принтер. Итак, в общем, проблема это не с барабаном, с ракелем связанная, не с роликом проявки и там дозирующим лезвием. То есть при вращении, как бы, ну, они, в принципе, я не знаю, мы не сталкивались с такой проблемой, они никогда не скрипят. Как и отдельно, вот, если вращать, ну, ролик проявки. То есть все отлично, никаких посторонних звуков нету. Я думаю, многие, кто заправляет эти картриджи, с этой проблемой знакомы. Самое интересное, что это чавканье от картриджа, чтобы вычислить, вот когда оно на две половины разделено, они все четко работают, никаких звуков нету. А вот именно когда они собраны и пружинками между собой зажаты половины, вот я держу за ручку картридж и начинаю вращать вот за эту шестерню. Это шестерня привода, ну тут редуктора всего и вала проявки. И вот тогда я вычислил этот звук. То есть я крутил, я слышал прям такой звук вот. Сейчас, конечно, ничего нету, потому что я уже, в принципе, все смазал, все устранил. То есть вот именно при таком раскладе можно вычислить, какой картридж скрипит. То есть в собранном виде и вращать именно вот за эту шестерню. Ну, соответственно, по часовой стрелке. Вот. Я вычислил, в итоге у меня почему-то на удивление, что в этом принтере, что в том, оба желтых картриджа шумели, всех громче. Перейдем к делу сразу же. То есть с этой половиной у нас никаких проблем нет. То есть это не в половине с барабаном, а вообще вся на самом деле проблема кроется вот в этой шестерне. Вот такой муфта, ну шестерня, муфта, так скажем. Как и вот здесь вот. То есть они вроде одинаковые визуально, но они чуть-чуть разные. То есть сверху как бы они по-разному там собраны немножко. А так, если отсюда смотреть, то они одинаковые. Откручиваем раз-два шурупа. Сейчас я покажу, где что смазать. И почему такой звук появляется, причем нарастающий такой. То есть когда калибровку аппарат делает, ну когда происходит какая-нибудь процедура долгая, когда он долго крутит картриджи. И он начинает нарастать так, с каждым разом все... И там вообще может свистеть потом, страшно очень. Это связано с шестерней. Почему шестерней? Потому что оригинальные картриджи, у них, если вы заметите, редукторы сами, вот шестерни, на которых на пластике зафиксированы на осях, они не смазаны вообще, то есть они сухие. Вообще везде сухие идет. То есть вот эта шестерня, может муфта еще сама зубья в смазке, то есть зубья в смазке, а посадочные места, они сухие. Конечно, производитель не предусматривает их заправку, и как бы даже одну заправку, две они как бы работают, никаких звуков посторонних нет, могут и больше работать, но потом начинается вот это хрюканье, в общем, аппарата. Снимаем эту крышку, снимаем шестерню. Вот я говорил по шестерне, что вот здесь вот такая стоит шестерня, то есть белая вся, и хрюкать она начинает свистеть вот из-за того, что здесь сухо вот в этой части внутренней, вот в этом кольце, вот где фиксируется вот эта шестерня. Потому что вот эта шестерня, она держится на вот внутренней части. То есть вращается и трется у нее вот внутренняя часть. Вот, ну, вот этот вот выступ, так скажем.
Ну и, соответственно, здесь вот на внутренней части он вращается, и она сухая. Я реально, когда разбирал уже, смотрел, изучал, смотрю, она такая вся там и сухая, и уже видно, что там пластик начинает тереться, в порошок уже стираться начинает. И, соответственно, когда он это постоянно калибровку делает, крутит, на шестерню нагрузка идет большая, потому что на вот эту, потому что эта шестерня вращает здесь все, и мешалку, и ролик проявки, и ролик подачи. И когда это все в собранном состоянии, он начинает еще прижиматься к фотовалу, и, соответственно, как бы там нагрузка очень большая идет на эту шестерню. И она просто где-то к стенке сильнее прижимается, начинает перетираться. Ну и, соответственно, свист, этот весь скрип увеличивается, потому что просто она там даже начинает нагреваться и свист свистеть. Вот и все. В данном случае смазываем вот эту внутреннюю часть. Желательно смазывать смазкой густой. Ну, я покупаю смазку для пластиковых шестерен. Ее можно купить, в принципе, в любом специализированном магазине, который занимается расходкой для данных картриджей. Ну, если что, ссылку кину в описании. Никаким силиконовым маслом там и так далее лучше вообще этого не делать, вообще не смазывать редуктора ни на картриджах, ни в принтерах, потому что силиконовая смазка, она жидкая, она просто везде растечется там, где не надо, и в итоге потом соберет просто тонер, и, ну, могут быть последствия, в общем, разные. Лучше использовать смазку вот специально для пластиковых шестерен, так скажем. Она идет густая, специальная. Смазываем вот здесь внутреннее кольцо. Ну и еще я смазываю вот за этой пластиной белой две вот шестерни. Одна там маленькая, одна большая. Сейчас я покажу. Вот здесь вот эти вот. То есть вот эта шестерня и вот маленькая. И вот у них ось. У большой и у маленькой шестерни пластиковая. Я тоже немножко мазанул на всякий случай, потому что пластик на пластике опять же вращается, чтобы увеличить, так скажем, срок службы их. И вот эту внутреннюю, как я и говорил. Все это я смазал, собрал все картриджи, и у меня звук вообще пропал. То есть посторонний. Вообще просто аппарат стал тихо-тихо работать. Как, в принципе, и должен работать он, как с новыми оригинальными картриджами. Ну еще не забываем смазывать вот эту часть. Вот эту внутреннюю часть. Потому что здесь вот фиксируется сама шестерня тоже. И она как бы упирается в стенки там. Во-первых, это все увеличит срок службы самих картриджей. Ну и во-вторых, уйдет вот эта проблема. Я, честно говоря, не придавал значения этому. Заправлял, собирал и все. Ничего никогда не смазывал. В принципе, вот что касается шестерен, ну тех моментов, которые я сейчас показал. Здесь, в принципе, вот у этих картриджей, я почему два показываю? Потому что у них, у подобных вот этих картриджей есть два, так скажем, типа шестерни вот этой муфты. Здесь она немножко другая. То есть здесь, видите, идет концевичок такой вот, который ее, ну, размыкает, замыкает там. А здесь его нету. И она как бы немножко отличается, но смазывается все то же самое. Все точно так же. Я, кстати, вот этот картридж не смазывал, я сейчас с вами его и сделаю. Это кэноновский 0.46. С этим мы уже разобрались, он смазан у меня. Снимаем крышку. И вот видите, здесь она здесь немножко другая шестерня. Она, ну, как бы с черным идет. Она немножко даже тут по-другому разбирается. Но ее разбирать не надо, соответственно. Убираем всю старую, вот эту, даже не смазка здесь, а просто мусор. Вот с этой окантовки сейчас покажу. Вот здесь вот. По кругу. То есть ту часть чистим, где вот вращаться будет вот здесь шестерня. Здесь тоже убираем. Она просто здесь перетирается, пластик уже, и здесь пыль появляется. Потому что они, говорю, из завода изначально не смазаны эти части. Также не смазана вот внутренняя часть, на которой вращается шестерня сама. Снимаем вот эту шестерню. Как разобрать картриджи вообще эти, в принципе, и заправить? Инструкция у меня давно уже есть. И чем заправить, и сколько грамм и так далее. Ссылки будут в описании. Снимаем вот эту часть. Снимаем вот эту шестерню. Ну и вот эта маленькая, значит, выпадет. Все. Беру шприц, ну, в данном случае я в шприцах покупаю, и чуть-чуть смазки наношу. Сейчас я покажу, сколько примерно. Ну, вот так вот. Я нанес ее, и сейчас я просто их вокруг оси размажу. Устанавливаем обратно шестерни. Их тоже лучше смазывать, хотя они как бы, и у них проблемы-то и нет. И не они свистят, а свистит вот эта шестерня, скрипит. Но на будущее вычищаем вот эту внутренний колодец. Он сухой вообще здесь. То есть тут даже видно пыль немножко
пластиковая. Ну, он уже перетираться начинает. Но что он на внутреннем колодце вращается, вот эта шестерня, как я и говорил. Смазываем здесь. Много тоже не надо, чтобы она тут везде вываливалась. Главное смазать саму поверхность, чтобы там скользила она, а не шуршала и не скрипела. Все, смазал. Устанавливаем, одеваем шестерни. Ну все, редукторы собраны, смазано все. Я уже здесь все картриджи смазал и там смазал. Я сейчас эти два картриджа соберу, установлю в принтера и покажу вам, включу их, ну, чтобы вы послушали, как они работают после смазки. Потому что как до работали, вот поэтому я еще записал видео на телефон, ну, думал запишу, чтобы потом показать. А по Canon я не записывал, но Canon у меня шумел громче, чем HP-шка. То есть там вообще, там он потом свистеть начинал так орать, просто, ну, жутко. Сейчас соберу и проверим, как они работают. Чуть не забыл. Также смазываем вот здесь вот эту часть. Ну, у меня тут мазута есть просто на шприце. Тут тоже сильно смазывать не надо, вообще чуть-чуть. Все, я собрал его. Картридж установил. Но я их все смазал, соответственно, как и у Canon. Но вот сейчас он калибровку делает. То есть это вот его обычный нормальный звук, как он должен работать. Без всяких свистов, скрежетов. Ничего не свистит, я уже несколько раз калибровал. И вообще звук пропал. Сейчас у Canon покажу. Включаю Canon. Все, видите, тоже. Ну все, сейчас он сделает коррекцию. Все работает, звуки пропали. Оказалась проблема в этой шестерне, самой большой в редукторе картриджа. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал. Всем пока.